Всем доброе утро. Сегодня 27 октября. Небольшой отчет по безлимиту. Людей очень мало. Практически никого. На безлимите один человек. Время 8:50 утра. Поднимем рыбку, да? Да, да. Три форели, одна щучка попала. Щучка. Щучка на актив, а остальные все на пассив брали. Да, да. А на какую пасту? Не паста, это червяк. А, я Бело-оранжевый. бело-оранжевая, да? Все понятно, спасибо.